Я не очень понимаю, как в одиночку показать. Ну, в общем, у меня при повороте колес раздается вот такой звук. Блин. Пока не могу понять, откуда он остается. Ну, вроде как откуда-то с этой стороны. Сами можете посмотреть. Блин, видно ничего. Вот в таком у нас тут все состоянии. Так что скрипит? Можно только догадываться. Все только разбирать предстоит. Думаю, что подвеску будет проще снять.